С вами Леди Ленд, программа хорошего настроения. И я, ее ведущая Женя Власова. Любовь, красота, гармония в отношениях, секреты успеха знаменитых женщин и мужчин. Все эти темы находятся под пристальным вниманием команды Леди Ленд. И сегодня я предлагаю вам встретиться с неординарным исполнителем, поэтом и музыкантом Владом Дарвином, Щоби узнать о его секретах счастья. Влад Дарвин – автор пісень, виконавець, композитор і продюсер. Народився в Києві. Справжнє ім'я Владислав Приходько. Пісні Влада виконують популярні українські артисти, серед яких співачка Наталя Могилевська та учасниця Євробачення Альоша. Завдяки особливому погляду на життя пісні Влада відрізняються проникливістю, романтизмом та тонкою ліричністю. Влад, привіт! Добро утро! Ці! Добре утро. утро. мене, судя по всьому теж очень добре і добре. И похутие утром, Влад. Я, знаешь, не буду скрывать того, что для меня ты являешься, э, и надеюсь, не только для меня, самым лучшим представителем молодежи. Человек, который умеет думать, человек, который умеет чувствовать, и это видно и чувствуется в твоей музыке. Спасибо, Женя. Для меня большая честь сегодня быть рядом с тобой и сегодня с тобой общаться. Я и самых э, своих заветных снах не мог представить, что мы сегодня с тобой А, встретим. а то, что мы соседи, ничего тебя это не смущает вообще, что мы рядышком живем. иногда я выглядываю в окошко и вижу, как ты садишься в свою машину. Ну, да, на самом деле забавно. Я понимаю, что ты сейчас будешь говорить, что ты вырос на моих песнях, да, продолжай. Ну, скажем так, я вырос с любовью к твоему творчеству, и поверь мне, вся моя жизнь, она была как-то связана частично вот с твоими песнями. Я помню, что, например, под песню «Ветер надежды» я первый раз вообще поцеловался. Я поехал в школьный лагерь. Так вот тоже. мне было лет. Какой ты ранний. А я-то сказала, что ты лучший представитель. Ну-ну. Простите. Ну, мне очень, мне очень приятно, что мы сегодня с тобой встретились. Расскажи мне вот такую историю. У тебя очень необычное мировоззрение. Это ощутимо в твоем творчестве. Это ощутимо э, в вашей общей песне с э, певицей Алеша. Да? Э, как это так? Уловить такую ниточку? Это больше, чем дружба и меньше, чем любовь. На самом деле это больше чем дружба меньше чем любовь стабильное состояние в моей жизни то есть о -о -о. Э, я со многими женщинами вот так вот <с> <с> общаюсь и так складывается в моей жизни что э, эта вся ситуация повторилась в жизни алёш вот мы у -у -у. как бы поэтому на этой почве и сблизились вот она пела о том что у нее было в жизни я пел о том, что у меня было в жизни. Вот, собственно говоря, и слились воедино. Ну ты понимаешь, что очень многие говорят о вашем романе. Безусловно, ну, людям ты же понимаешь, даже если вы просто друзья, но все равно, вот даже я, я задумалась над тем. А если у них что-то или же что-либо там может быть, развенчаешь или будешь держать интригу? Ну, Алеша всегда, когда я спрашиваю, если между нами что-то всегда говорить, нет, нет, только работа, только работа. Но я-то для себя понимаю, что ну, она прекрасная, вообще, девушка. Ну вот такие вот молодые, прекрасные певцы, музыканты, слились воедино. Но вот все-таки меня интересует, воедино в творчестве или воедино вообще? Может быть, когда-нибудь все в этой жизни имеет степень вероятности. Ага. Но на сегодняшний день нет. Мы не с сожалением спины, об этом говоришь, конечно. Но она прекрасная, привлекательная девушка, но у нее есть парень. песня «Гоа». Что тебя сподвигло? Ты побывал там, ты бываешь в каких-то странах, вот если да, то именно в таких необычных, экзотических. Спасибо большое, но я вообще скажу, что моя вторая профессия, наверное, путешественник. Я очень люблю путешествовать. И так чаще всего в жизни у меня происходит, что я сначала пишу песни, а потом туда уже приезжаю. У меня так было с песней Амстердам, я написал песню. Я не был в этом городе, но я его себе представлял в своих каких-то снах, в своих размышлениях. После этого я буквально спустя полгода туда поехал. Вот то же самое у меня произошло с Индией. Ну, конкретно в этот штат я не ездил, но я побывал. Но очень многих это затягивает. что вот, э, люди, которые побывали в. индии там еще в каких-то необычных таких духовных местах очень многих затягивает а, тебя затянуло ой tú? очень затянула мне кажется что все люди которые там бывают они открывают для себя новое мировоззрение а знаешь какое самое главное отличие вот индийского мировоззрения даже так сказал индуистского так. от европейского mm -hmm. вот что в Все индуисты, буддисты, все, кто живу, живут в Индии духовно, они не привязываются. Как мы привыкли? Это мы плохо. привязываемся к материальным ценностям, мы привязываемся к людям, мы привязываемся к чувствам. На самом деле этого делать не надо. Как это так понимать, Расскажи ко мне. Я как раз тот человек, который привязывается даже к этому ну, столику, если он мне понравился, к людям уж тем более. Так как это не привязываться? а не привязываться, это означает жить свободно, любить, но не ставить свою жизнь в зависимость от чего-то. Понимаешь, благодаря тому, что они не привязываются, все эти люди, они счастливы, они свободны. Ну вот христианство несет в себе, да, наоборот, думая о ближнем своем, как о самом себе. Наоборот, как раз привязанность. А здесь, типа, вот, извиняюсь, нет, Женя, мам, ну, подними разница. руку. Знаешь, здесь такое, подними руку, подними, поднял руку. Я тебе скажи, ну и фигушки с ним, понимаешь, ну получается как-то так. Женя, нет, разница в том, что можно любить, можно посвящать свою жизнь, но не умирать, когда человек уходит, например, понимаешь? Uh -huh. Но не страдать, когда погибает или умирает близкий. Понимаешь? Разница в том, что мы спасители своих душ, а не чужих. И все равно главные в нашей жизни действующие лица это мы сами дорогие девушки, есть понятие эгоист, а есть эгоцентрист. Так вот, все мы должны быть эгоистками, но не эгоцентристками. Эгоист – это тот человек, который чувствует себя, да, вот как то, что ты сейчас говоришь, ощущать себя, но вместе с тем не, не быть безразличным к окружающим. А вот эгоцентристы – это те, которые думают, что вокруг, вокруг них все очень так вот тут тут тут, тут, тут крутится, и только вокруг них. У нас тут согласен. Так вот это какое-то, я не знаю, вот эгоцентричное вот это дело, гоа го, вот это вот, понимаешь, а? А такая же песня красивая, а? Если ты уедешь на голод Может быть я, Может быть, я... Сойду, с Сойду с ума И никогда не усну на твоих Одножонных руках Если ты уедешь на голод какой-нибудь фильм радует тебя вот так вот, чтобы ты вот посмотрел там вот у тебя плохое настроение, а ты раз ты вот думаешь, ой, а вот я посмотрю это кино и мне станет хорошо на душе. Есть? Есть такой фильм. Какой? Есть такой фильм. Это фильм моего глубокого глубокого детства. Он называется Большой с Томом Хэнксом. Когда Мальчик маленький загадывает желание стать взрослым, просыпается а, в следующее точно. утро. Я этот фильм просто обожаю. Я каждый раз, когда его смотрю, у меня поднимается настроение. А у меня поднимается настроение от фильма «Любовь и голуби». Смотрел? Да, смотрел. Тебе не нравится, нет? Я вот это вот эта жизнь, понимаешь, вот когда ты понимаешь, во-первых, можно сравнить, как ты живешь, как там живут. И как действительно, знаешь, вот, через призму смеха, ну, комичная ситуация, можно, в принципе, посмотреть на достаточно серьезные проблемы, такие как там, вот, да, вот как измена и, и, и вообще, в общем-то. Ну, я такие больше фильмы люблю. Понимаю, что наша встреча подошла к концу. Спасибо mm -hmm. за внимание. Мы обсудим с Василием создавшуюся oh. ситуацию и результаты сообщим вам виде. Oh. До свидания, Люда. Oh. До свидания, Надя. Mm -hmm. Провожать меня не надо. Mm -hmm. Всего доброго. Mm -hmm. Живите дружно. Сейчас я тебя провожу! Девушки, уймите вашу мать! еще очень восхищает то, что ты абсолютно неравнодушен к экологической ситуации вообще в стране нашей, в мире в целом. У нас есть сюжет о том, как ты вообще относишься, казалось бы, к повседневным, элементарным ситуациям. Я бы очень хотела, чтобы люди посмотрели еще раз этот сюжет. Червоний жовтий голубий. Обираймо будь-який. На жаль, тільки за кордоном ця дитяча пісня може нагадати ще й про різнокольорові баки, які використовують для роздільного збору сміття. З дитинства людину привчають кидати скло окремо від пластику, а метал не класти у відро разом з папером чи недоїдками. За кордоні екотенденції, яким вже багато років тільки но дійшли до України. Запитаємо вітчизняних зірок, що вони роблять зі своїм сміттям. Спочатку, звичайно, я це теж так все е, е, сортувала, тому що, е, ну, як не крути, але хто як не соціальні люди, там, артисти, спортсмени, мають е, е, все ж таки боротися за чисте довкілля. Сортірую времени почала. Стала намного більше обращати своє внимание, прежде всего, ну і внимание дітей. Ми абсолютно не научились, а, пользуватися своїм мусором. Мені что що це головне то, з чого нужно починати. Я слышал, що є остров в Тихом океані, який случайно просто з мусора вже собрался, і він там розміром несколько кілометрів в діаметрі. На супутникових мапах інтернету двох великих сміттєвих островів просто не існує. Насправді, ж плавуча тихоокеанська купа сміття простяглася на 2 мільйони квадратних кілометрів. Рятують землю від гігантського звалища усього троє дваків: Чарльз Мур, Онуктура Хейрдала Олаф і Девід Ротшильд. У деяких є навіть офіційні довідки від психіатра. Східний сміттєвий острів дрейфує між Гаваями та Каліфорнією. А от західна купа повільно рухається на схід від Японії. І в цьому винен кожен земляна. Все повернеться на круги своя з унічтоженням останнього чоловіка. Человек это самое це найврідне живое существо на Землі. Все живі существа живут в соответствиї з законами природи і не губят мать природу. Только человек, вот, как, э, стал таким э, жадним, глупим, дерзким. В одному зі своїх інтерв'ю для Леді Ленд співак Влад Дарвін також обмовився, що має на кухні декілька відерець для роздільного збору сміття. Е, я очень... Всегда был равнодушен к теме экологии, но после недавнего времени, после посещения нескольких стран и после прочтения определенной литературы я понял, что э, в нашей стране все находится настолько зачаточном уровне в плане сортировки мусора. И я предпочитаю тоже сортировать мусор, тем более что какие-то предпосылки уже начальные в нашем районе для этого есть. у нас уже стоят контейнеры для мусора, который потом будет вторично перерабатываться. Так, ну что, наши скорлупки я выбрасываю вот сюда, где пищевые отходы. И эти отходы, они не будут загрязнять окружающую среду, они попадают на, собственно говоря, на почву, где происходит природный перегной. Одна из на мой взгляд, самых актуальных разработок это разработка новых экологических деревьев с помощью переработанных бутылок пластиковых и пакетов. Штучные растения Трипот створы за образом, та подобою справжніх дерев, хотя выглядят, як картинка с фантастичного кино. Завданням штучних дерев є перетворення вуглецю на кисень. Енергія для цього знову ж береться з природи. Тріподи оснащені сонячними батареями. У нічний час пластикові дерева стануть футуристичними вуличними ліхтарями. Екопроект Бостонських вчених вже скоро запустять у серію. Знаєте, найголовніше в житті действувати осознанно і розуміти, що коней твоє має результат. Якщо ви будете взвешувати всі свої дії, Туди ви зможете легко насладитися вашим екологічним завтраком. У кожному контейнері, для чого б він не був призначений, є пластикові пакети із вторинної сировини. На станції сортування сміття їх відокремлюють від інших відходів і відправляють на повторну переробку. Ну, поки що це знаєте, не має такого широкого у нас розмаху. І Я лично мусор поки не сортую, тому що немає сенсу нікуди його здавати. Я этого не делаю по одной простой причине, тому що у мене во э, мусорних баков, котрим которые, там нужно розділяти мусор, там вибрати стекло бумагу. Керівники компанії, що вивозять сортовані відходи з житлових будинків, пояснюють нестачу жовтих екоконтейнерів браком коштів. І замовлення такого бака на своє подвір'я може стати справжньою проблемою. Для этого необходимо обратиться к обслуживающей организации, с которой у вас заключен договор на вывоз мусора. Либо ваш ЖЭК, либо обслуживающая организация, единый заказчик по предоставлению коммунальных услуг. Собрав определенное количество таких обращений, создав гражданскую позицию, можно выдвинуть такой вопрос на местное обсуждение. У вас есть пластиковая бутылка из-под молочных продуктов. Все переработчики вторичного сырья отказываются работать с такой упаковкой, потому что она загрязнена. В случае, если обычный житель вымоет эту бутылку и положит ее в контейнер для раздельного сбора, по сути, в дальнейшем ее возможно уже использовать. Для того чтобы. Aby... Це все справдилося в життя, нам потрібно змінювати менталітет людський. Сортувати сміття це справа гарна, але коли воно в голові не посортоване, то ти там нічим, нічим вже не допоможеш. Якщо вот під носом не роблять дерев'я і не б'ють бродячих собак, то більше нікого нічого не цікавить. Серед інформації, к сожалению, об этом практично нічого не пишуть. Тільки сенсація, що такое. І либо учебників, книг, э, кінофільмів, э, понятних для людей, теж нету. Наприклад, у Києві сортувальна станція порається лише з четвертою частиною усіх твердих відходів. Ще одну чверть звалює на свої плечі сміттєспалювальний завод енергія. Щодня жителі столиці виробляють сміття, яке вміститься хіба що у нафтовий танкер. В ідеалі 95% мусора должно перерабатываться, 5% захораниваться. Для підприємства, що бореться з брудом за допомогою високих температур, не має значення, сортуєте ви сміття чи ні. На цей приймальний майданчик щопівгодини приходить вантажівка повна різноманітних відходів. Усе підряд потрапляє до пічки, з якої потім виходить лише сірий шлак. Із сміття ми відбираємо величезну кількість металобрухту. І до 100 тонн кожного місяця такого металобрухту ми передаємо підприємствам, продаємо підприємствам чорної металургії. На цьому заводі стверджують, підприємство не контактує з водосховищами та у незначній мірі забруднює повітря. При цьому зі сміття виділяється теплова енергія на опалення сусідніх установ. І, взагалі, метод спалення на сьогодні є єдиним рішенням брудної проблеми. Щодня Влад Дарвин долает десь 200 метров зі сміттям в Мы делаем нашу почетную миссию и выбрасываем мусор в место назначения, желтый контейнер. Я хочу тебе сказать огромное спасибо. Хочу тебе пожелать всегда быть вот в таком творческом классном состоянии, и чтобы у тебя был всегда творческий, не, чтобы у тебя было всегда именно то творческое состояние, которое поможет тебе быть вот таким вот самим собой, Владом Дарвином. Женя, ну я почтен, настолько мне приятно, и я хочу сказать, что я с огромным удовольствием наблюдаю за, за всеми твоими программами и хочу... Пожелать тебе, чтобы ты не останавливалась, развивалась во всех творческих направлениях, Спасибо. которые тебе будут нравиться. И оставалась вот такой же прекрасной примером для всех украинских девушек. Спасибо, можете поцелую? Спасибо тебе большое. Спасибо. Я желаю вам прислушиваться к своему внутреннему голосу и уверенно идти к своей мечте, как это делает наш сегодняшний гость. Я Женя Власова, прощаюсь с вами, до скорой встречи. Увидимся на М1 в это же время.